Виктор Васильевич, вы как выпускник самого первого курса Кудрав, расскажите нам, как вы проходили, допустим, вступительные экзамены? Знаешь, Саша, получилось так, что это уже было очень-очень давно, именно 1979 год, и это был как бы объявлен первый набор и все силы, скажем, молодежи, худож... художнической молодежи. А к тому времени, например, наша первая художка выпустила ну, многочисленные отряд выпускников. И как бы эти силы не были совсем реализованы в плане дальнейшего обучения. И тут вдруг объявляется набор первый, ну и ясное дело, все ринулись поступать на хулиган. Притом... Э скажем так, контингент студентов был настолько э, разновозрастный, включая там у нас поступали люди, которые за 30 было, там главный художник театра, ему за 30 лет он поступал, кстати, не поступила. Вот, потом, э, ну, в общем-то, от э, молодежи, которая только что закончила школу и заканчивая вот таким возрастом. Это был снят спортивный зал главного корпуса, битком набита поступающими, ну, больше ста человек, наверное, вот так скажем точно. Вот так. Стояли, как обычно, натюрморты, и люди рисовали кто на чем мог. Я вспоминаю первое впечатление, пришел, мало того, что ты никого почти не знаешь, масса народа, вот, молодежи. Плюс э, вспоминаю покойного, не помню еще, Евгения Максимовича, он выделялся своей статурой, такой солидностью, запомнил. И Абраменко Владимир Петрович, потому что, ну, действительно, такая художническая внешность, бородка, интеллигентность. Начались экзамены, вот. и первый день, все напряженно работали второй день, уже как-то начали ознакомливаться друг с другом. Я помню, среди поступающих был Трикулин, Тополь, ну, нынешний сейчас Юра Трикулин, это известный иконописец в городе, Тополь, видите, это, ну, скажем, заправляет авангардным направлением в городе. Тоже ребята не поступили, не добрали баллов. Ну, вот э, эти факты свидетельствуют о том, какой был конкурс, э, скажем, жестокий, потому что э, выдержать это испытание это пришлось на полном серьезе. Э, на экзамене встретил своего единственного знакомого со поступающих с Саша Юрьевна. Он был чуть младше меня. И э, тоже получилось так, что Саша в первый год не поступил, потому что каких-то баллов не добрал, а на следующий год поступил. А с первой плеяды, что вот, первого набора худографа, сразу скажу, что он, э, нас набрали 25 человек. Э, Половина, примерно, больше, чуть больше половины, где-то человек 14 девочек и где-то человек 11 мальчиков. Ну, мальчиков-то, сказать, половина была после армии, ну, за 20. Мне было 22 года, вот. но я не был самый старший, были и постарше ребята, был Володя Гончаров, которому было больше лет. Вот и с первой этой плеяды сразу ну, хочу назвать такие фамилии, ну сейчас известные у нас в городе, так, Сережа Панамар, Коля Рудый, Юра Махарт, Сергей Юрченко. Ну, эти ребята стали сейчас, судя сейчас, хорошими мастерами своего дела, профессионалами. Профессионалами с большой буквы. Вот. И что по духу вот сразу вспоминается, была такая, был огромный энтузиазм, огромнейший. Огромнейшее желание учиться, освоить, скажем, азы живописи, рисунка. И учились самозабвенно, просто самозабвенно. Это на занятия приходили в полном вооружении, скажем, были приносили с собой литературу, альбомы. тогда это было трудно достать, это была редкость хорошие альбомы. ну и получилось так, что одна группа у нас была сформирована одни мальчики, вторая одни девочки. А почему? Потому что там какие-то были предметы, то ли медицина, то ли что-то такое, что так разделили нас. В этом была какая-то своя такая хорошая нотка, потому что коллектив, мальчик у нас был очень спальный, дружный. Была такая здоровая конкуренция, скажем, на просмотре выглядеть солидно, как-то друг на друга смотрели, старались. Все, как правило, работы, большинство работ с просмотров у нас забиралось в метафон. Это вот так, заходишь после просмотра, смотришь пустая стена. Не осталось. Ну, жаль, что многих этих работ сейчас нет в этот фонде, потому что ну, разошлись разными, скажем, путями. Ну, Виктор Васильевич, вообще а о студенческой жизни в то время, что можно рассказать? Значит, э, особенности, отличия от того, что сейчас вы видите. Знаете, вот эта особенность, самое главное, первое, это Несмотря, что мы жили во времена, скажем, застоя, это были Брежневские времена, но у нас было какое-то горение и желание вот именно по своей профессии стать профессионалом. Вот, это. вот сейчас я этого такого фанатизма не вижу. Сейчас люди как-то более, как бы сказать, более нацелены на другие вещи. Вот. Как бы Другие ценности. Да, другие ценности совершенно. Ценность получить хорошую работу, высокооплаченную, освоить какие-то специальности, которые именно обеспечат это. Или же, ну, я не знаю, трудно мне ответить на этот вопрос полностью, почему. Но почему мы такие были, это была такая эпоха, такое поколение. Я вспоминаю своего друга Сережу Юрченко человека такого эмоционально активного, например, он мог, невзирая ни на что там, собраться в один день и уехать во Львов, прописать там целую неделю, его все ищут, не знают, где этот Юрченко, ругают преподаватели, приезжает Юрченко, выставляет свои этюды львовские, и все охают и ахают, вот, и, как говорится, все, уже Сережа прощен, потому что действительно человек не просто прогулял, он это творец, он показал свою любовь к искусству. Это очень важно, вот, когда человек покажет свою любовь к искусству, это не показать себя, что вот я там какой-то художник, а вот именно через весь пласт искусства как бы это посмотреть на маленькую точечку я в этом месте. Были вот какие-то курьезы связаны с тем, что в первый раз есть... нас преследовали постоянно курьезы. Саша. Mm -hmm. Представляешь, Вот начиная с первого дня мы пришли, у нас нет мастерской, мы стоим на улице, это курьеза. Второй курьез. Нас помещают сразу в какую-то комнату, где была приемная комиссия. Мы вот друг друга на головах. Потом э, нас помещают на второй этаж. Там мы все оборудовали. Вот. Приходит к нам натура оформляться. Учебная часть там не пропускали. Начинаются выяснения, на каком основании там мы должны ее платить деньги. Почему? А потом, если когда запись появилась обнаженная тура, да боже мой, тут и морали нам читал, и покойный Максимыч ходил с документами, доказывал и, как говорится, все эти вопросы интересовал. В общем-то, в группе ребят преподавал Владимир Максимович, это, скажем, наш первый учитель, все академические рисунок живопись. А рисунок самостоятельный вел Авраам Николаев Петрович, а самостоятельно жил из Степан Степанович. Вот такая была распределение на русские. первый племя. Никакой особой организации пленера тогда тоже не было. Первая раса. Просто я дал предложение, ребята, что же, если мы поедем на Карачуны, там есть э, знакомый человек, который может нам предоставить э, жилье, мы собрались так дружно, ребята, одни ребята, наша подруга взяли все необходимое какие-то продукты, холсты, этюдники, набрали, вот, писали этюды с утра до вечера. Вот приехали мы с пленера, выставили это, уложено было на полу, ну, каждый, наверное, по 50 этюдов, да, и, притом такие солидные этюды, скажем с первого пленера. Потом был второй пленер, опять выезд на Карачуме на Затем еще где-то, но я не участвовал, ездили на четвертом курсе одного московского, тоже на красивую природу, но так получилось, что не Первый раз ездили в Ленинград. Лина Николаевна, Удрис, Веслама, тоже с Первые впечатление, я был первый раз в Ленинграде, музей, Эрмитаж, русский, выставочные залы, город совершенно поразительный, и совершенно невероятное чувство. Невероятное вспоминается mm -hmm. вот, очень сильно. И потом это дало огромный толчок. Вот когда ты увидел вершины мирового искусства, ты приезжаешь. И для меня это был такой маленький шок. Я по-другому начал смотреть на многие вещи. Я буквально поработал месяц, меня потянуло снова в Ленинград. Я собрался и не на неделю в Инград. Вспоминается, что еще? Вот подготовка к диплому. Очень интересно. У каждого была своя тема. Это первый раз. Никто не видел никаких дипломных работ. Не так, как сейчас на фотографии экспозиции за много лет. Тогда ни одной работы, никакой такой. Каждый выбрал свою тему. Темы были очень сложные и серьезные. Как правило, как правило, это были многофигурные композиции. А темы давались. Да? Темы не давались, темы предлагал дипломник. Но после того, как ему было предложено, скажем, осуществить свой задум в той или иной сфере. Ну, скажем в виде искусства. Кто-то декоративное выбрал, кто-то даже черчение было, кто чувствовал какую-то слабость, особенно с группой девчонок. А группа ребят почти в полном составе, это был выбор живых и живописи. Например, Сережа Панамарь выбрал дипломницу. К сожалению, его уже сейчас нет, не хотите. Учитель рисования, где большое полотно такое горизонтальное, многофигурная композиция, учитель с детьми. Потом написано в контражуре на фоне окна. Ну, интересный диплом. Толя Роды писал письмо с фронта. Ну, сложная композиция, потом очень красиво начата. Я как бы со своим другом работал в Боко в одной мастерской, я смотрел этап этой работы. Очень красивый был подмалевок. Очень красивый. Сделанный одной умброй. Широко, залито, плоскостно так вот. Но очень эффектно. Мне очень понравилось. И на мое мнение я бы ее на этом этапе и оставил. Сережа Юрченко делал серию пейзажей криворища. Диплом. Юра Маха писал такой портрет, даже скажем, монументальный портрет Маяковский. Глядя на, на то как было тогда и как сейчас в дипломной работы, дипломные просмотры. Чувствуется ли отличие в технике, в идее, в исполнении? И в какую сторону? Вы знаете, вот, скажем так, чувствуется почему. Потому что все-таки результатом обучения тогда был огромный рост студентов. Огромный рост, вот начиная с первого курса, если взять его работы, и заканчивая пятым. Был солидный такой профессиональный рост. Ну, недаром подтверждение этих слов скажу, что последующие выставки наших работ в Москве, там в министерстве, и в общем-то они произвели, скажем, такое впечатление, никто не ожидал. Какой тренировок, что это за... Что там еще рисуют? Боже, там не в такой уровень. <свят> Они были, москвичи, шокированы, что в каком-то худографе для уровня худографа люди достигли такого роста. Я еще такую маленькую черточку скажу. Тогда, в советские времена, очень сложно было поступить в художественный вуз. Там был очень маленький набор, как и сейчас. Плюс э, шли э, студенты по направлению союзных республик, плюс за рубежа. А на те оставшиеся места, как правило, в советские времена, вы знаете, это все было распределено между скажем, с детьми профессуры или их знакомых, хотя это, может, для интервью некрасиво звучит, но такое было. И когда э, Толя Руби взял свои работы и захотел показать их в Академии Киевской, привез, их, развернул эти работы. А работы это учебные с третьего курса, по-моему, после третьего курса. Человек, который в э, приемной комиссии рассматривал работы, он немножко опешил, побежал где-то наверх, на, на кафедру, привел с собой еще преподавателя. И они с удивлением, вот как это так, на каком-то фотографе человек работает на таком уровне. Для них это ну, было тоже как бы открытие, потому что... Это было выше, чем люди после художественных училищ, или, скажем, это был уровень академии. Просто. Ну, сейчас мы смотрим наверное, на свои дипломы, конечно, немножко с другой, с других позиций, вершин, уже наверное по-другому их писали. Еще что у нас? После дипломирования мы все собрались опять на короче на турбазе, вот, как бы последний раз отмечали. Юра Маха снимал на камеру все это наше последнее событие. Не знаю. Говорят, у него есть подлёнка, мы Интересно было И когда вот, появился Худограф, это такая струя новая влилась в искусство города. Это как бы немножко всколохнуло художественную жизнь появились молодые ребята, которые хотели работать, которые хотели расставляться так дальше, творить. Ну, никто как бы не думал, что он всю жизнь будет работать до пенсии в школе. Все мыслили себя художником. тоже по духу как бы отвечала наша жизнь. Я отработал три года в школе а затем снова вернулся уже... качестве да, в качестве преподавателя. Да. уже 16 лет. Mm -hmm. В общем-то считаю, что сейчас очень плохо, что нет практик в музее. Хотя бы в Киев возить, ребят, хотя бы. В Киев, в Одесса, можно было бы посмотреть хорошие работы, плохо, что сейчас на все один ответ нету денег, и мы не ездим на такие пленеры организованные. Где-то в середине 90-х они закончились. А раньше, в начале 90-х, до распада Союза, выезжали организованного Севастополь, Карпаты, Полтавская область. Ну, очень интересно практика. Она, так, студенты ее ждали, готовились, привозили хорошие работы. Сейчас, сейчас все время времена такие, все время ждешь что-то, что плохое нам еще сообщают. Ну а вы вообще смотрите будущее Кудрафа с оптимизмом, или все-таки вот уже как бы Кудраф перестает быть источником художественных Кадров, так, Нет, я не считаю, что он перестает. Он и сейчас есть кузницы кадров художественных. Потому что посмотрите, сколько наших ребят везде. Но то, что желалось бы, хотелось бы гораздо больше. Хотелось бы, чтобы действительно люди получали основательную еще выше подготовку профессиональную чтобы они с этой подготовкой могли о себе заявить как художники, как педагоги тоже, и чтобы как бы все шло дальше, выше. Ради этого человек живет.